Saaremaa Palsiga, mis on kahtlemata ja ilma igasuguse. Привет. А это елочка огороженная, маленькая симпатяга. Она сегодня уже не светит. Вчера она играла, мерцала этими лампочками маленькими, крохотными, а только мерца не видно. Я знаю, как это ночью в темноте хорошо. Потому что вчера был второй адвент. Первый был в начале декабря. Это второй. Я не знаю. Я не знаю. Будет третий, четвертый. Но Рождество уже вот-вот. И тем, которые, в общем-то, мои друзья, сегодня Володя после обеда принесет мне хороший компьютер. Большой, очень интересно. Не то чтобы с магазина, а университет, Таллинский университет. Не этот, технический, а тот. Он больше гуманитарный, а он занимается... Это социология, в общем, интернет это же тоже социальная сеть. Вот он там. Он доктор наук по изготовлению, скелета для разных государств, для образования. И вот в каждом государстве уже свой язык, своя культура, все свое. Так и должно быть. Единое это Советский Союз, пакость страшная была. А тут, значит, он делает такую очень подробную схему, которую заполняют уже там, на местах, на своем языке. Это что касается преподавания. И в школах, и в университете, всюду. Вот этот вот штамп, он сам разработал его, получил докторскую, и теперь он ездит по всему миру. И так вот, он сегодня говорит, после 2 я буду у вас, Иван Густавович. Я ему приготовил тоже рождественский, очень красивый подарок. Да, и он оттуда, там, значит, супер какие-то эти компьютеры. Там всего полно. Он из этих компьютеров все выбрасывает, то, что у них там, и загружает всем тем, что у меня было в том большом компьютере. Тот был ноутбук большой, HP. А этот, я думаю, он будет еще больше. На столе, который стоит, на подставке, и там еще нужна вот эта вот клавиатура, и он говорит, даже мышка нужна особо. Но он говорит, я куплю и все привезу вам. Это мой будет рождественский, значит, подарок с его стороны. Я тоже ему приготовил хороший подарок. Никогда не стыдно такой преподнести. Да. Так что здорово. И еще что мне очень нравится. Тут несколько телевизионных станций. Тут какие-то аббревиатурные, больше русские предпочитают. А я Старман, очень известный. Они меня любят, да, я чувствую, когда у меня что случится. Ой, что же у вас случилось? Девчонки там, которые сидят на этих вот, разговаривают, когда что случится. И технические ребята тоже приходят. Они с меня денег не берут. И там такие приставки стали ставить. Просто, чудо. Там, значит, нажмешь на определенную кнопку, выскакивает такой длинный ряд. 700 с чем-то этих, выбирай. Всего где-то 80-90 каналов. Но у них там трехзначные появляются в конце и целый ряд. Они, значит, у меня до этой вот
Но там стоял уже этот блок, или они, как его там, контейнер называют, или не знаю. Это вот сигналы туда собираются, а телевизор сам по себе, он как, ну, как лопата, понимаете? Рабочая такая, инструмент рабочий. И вот все сигналы туда залетают уже через этот блок, которым они там руководят. И вот блок, нажимаешь на кнопку, бежит, пап, остановил. Так, там написано, что сегодня, вот в этот момент. Так, спорт, что там такое, футбол, да? Нажимаешь второй раз, вот тебе футбол. И что дальше? Ой, чудо. Да, и я, значит, что я обнаружил? 300. Ну, вот цифру наберешь такую, там 300 нажимаешь. И вы знаете, у меня довольно большой телевизор, плоский такой, экран большой. Камин получается, живой огонь. Ну вот, камин и все. Я ухожу в другую комнату, пожар, в доме пожар. Вот такое ощущение, даже ходишь, принюхиваешься, ничего не горит. А когда там погромче сделаешь, потрескивает, искры летят, поленья лежат, горят. Ну, такой уют в доме, и покой наступает. Это вот на предрождественские вот эти, канал специальный. Там даже, знаете, вот на эти наборы на этом самом снежинка изображаем, ну, сделана такая. Тут название, ну, вернее, цифры под снежинкой что и как. А тут просто снежинка и ничего не написано. Я смотрю, ну-ка, что это такое? Да вот несколько дней назад нажал, и в доме камин. Ой, здорово. И так, знаете, хорошо. И я даже в этой другой, в меньшей комнате сижу, там занимаюсь своими делами на компьютере. А это там потрескивает, у меня камин в доме. Да, это вообще удивительно. И много там чего. Ой, выбор огромный. Российские каналы вообще не смотрю. Там либо пошло, либо ложь. И ничего большего. Ну да, это идеология такая имперская. Вот мы, вот наш Путин, вот мы как дадим, все загнивает, мы самые лучшие. Ну, эту песенку я с детства слышал. Я же, знаете, даже маршировать приходилось, а я школу ненавидел. Я убегал в горы, куда угодно. Прогульщик был знаменитый. В зал все поклассно, красное знамя выноси, па-па-па, тр-тр-тр. Ну вот Гитлер-Югенд, если увидели эти кадры, ну вот, ну Гитлер слезал уже все у Сталина. Тр-тр-тр, и, значит, все вот так, красные галстуки, да, и поклассно. На занятия шага, марш, трам-трам-трам-пам-пам. А меня там нет, а я не хочу это всего. Ну, это Гитлер-Югенд. Но ведь и были же и от Гитлера тоже бежали, и тут лесные братья бежали. Это не бандиты были, это были патриоты. Да, ну, в общем, поэтому-то я и вижу все насквозь. Понимаете, у меня свое мнение, свое понимание, свое видение и свое предпочтение. Во мне там амбиции, ну, такого, знаете, имперского. Вот мы как дадим, ну, это вот эти все там, да, в куче. А Запад и вообще философия человечества, ну, краеугольный камень в ООН — это права человека, права личности. Права чудо. Если он чудо, если он там не Гитлер и не Сталин, надменное мы как дадим. Вот в этом смысле я читал тетради, философские тетради Ленина. Он был не дурак, конечно. Многие зверюга, дурак. Он эксперимент устроил. Россия — это огромное непонятно что, и там как раз подвалило вот это, крах,
в Первой мировой войне, там все, смуты были, Керенский это был, значит, ну, он возглавлял временное правительство, все качалось, царь отказался от трона, а потом его расстреляли в Свердловске, в этом доме Епатьева, Епатьевский дом. Я знал, я видел, я там ходил, был, где расстреляли царя. А во времена Ельцина решили там все это, ну, это советское еще, снести вообще все, и там, ну, Большак построили, вот. Расширили Большак, дом мешал и убирая в черта. Понимаете, да? Но теперь-то они, ой, опять, ой, все на каких-то дурацких контрастах, и все где-то там решают. А шарики, они тем хлопают, и тем хлопают. И Ленину хлопали, и Сталину хлопали, а Сталин расстрелял всех соратников Ленина. Всех. Ну, правда, там все евреи были. Гитлер не случайно говорил, что пойдем на Россию. Это страна евреев. Ну, это верно. Русский симфонический оркестр исполняет Чайковского, то-то-то. А кто там сидел-то? Ну, евреи же сидели, правда? Ну, тот же все буквально, все эти ученые, ну, Сахаров, ну, тоже еврей, да. Куда не кинь, где что-то там. И вот сейчас тоже они, конечно, там бесятся в Москве. Они там, ну, все эти Березовские там и Гусинские, ну, как начнешь перечислять. После них вот все вот делят там все это. Ну, вот такой вот, знаете, гнилушка, которая суетится, пытается дурачить народ как только могут. Телевидение под себя подгребли. И вот там, я вот не знаю, как там Киселев, он же возглавлял вот этот театр этот телевизионный, народ, собственно, губил. Ну, хоть за хорошие бабки. Мне без конца присылает, вот бабки ты будешь зарабатывать, а я все выбрасываю. Да, мне даже Володя говорит, будьте осторожны, там, ну, там всякое может быть. Если они требуют, значит, длинный номер в банке, счет, куда помещаются деньги, это не опасно. Пусть кладут, пусть кладут. Главное, чтобы с той стороны карточки вот эти цифры им ни в коем случае. Тогда они будут просто войдут и будут потихонечку выгребать твои сбережения, которых там вообще почти нет уже. Да. И я видел, как этот цирк, грандиозные такие, знаете, ну, официально, здорово. А Володя однажды пришел ко мне, открывает свой этот, ну, у него здесь этот, интернетный. И вот показывает, потом он мне, правда, прислал в письме прямо, все вот эти номера, ну, адреса, сайты, не сайты, а ссылки вот эти все. Вот, если такой вот появится у вас, ни в коем случае выбрасывайте сразу же, да. И другие приходят, и от имени Ютьюба приходят. Деньги, деньги, деньги всюду, деньги, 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 всюду денежки нужны. Помните, пели? А без денег бы жизнь плохая не годится никуда. Да, годится, ребята. Можно малым и очень... Я сегодня, знаете, Нотр-Дамский знаменитый мыслитель, он гуманист эпохи Возрождения, средние века. Мудрец, я выставил своим тоже ребятам, там, друзьям. Он молодец. Я вот такой палец сразу выставил. Здорово. Знаете, ну, хорошо, если крутишься, любишь деньги, ну, делай банк, налог плати обязательно. Ну, и что там еще? Ну, пекарню, ну, давай, если что-нибудь такое интересное, вкусное, ну, правильное, нормальное будет, ну, что ж, будет успех. А если на обмане, погоришь, момент, конкуренты рядом,
Знаете, это непросто. Он даже Volkswagen там навонял так, что вонючки эти, сколько их ездят, да? На несколько миллиардов штрафов закатали. Вроде на проверке-то, ну что, нормально, а поехал и вонь пошла. А, знаете, что-то они там с компьютером, ну, блок там, ведь компьютер в каждой машине, и в этом тоже компьютер. Управляет буквально всем. Я только чуть-чуть нажимаю, на тормоз чуть-чуть нажимаю, а он автоматом уже делает то, что ты хочешь, что ты хочешь. Вот я хочу ускориться. Да? А как? Вот столько будет исполнено. Знаете, все компьютер. Иногда, вот знаете, давишь тихонечко, и вдруг какое-то второе ускорение это врубается. У него 16 клапанов, и у него инжектор на двигатель. И там регулирует карбюратора, тут нету. Он регулирует вот смесь. А смесь 1 к 12. Вот газа вот этого, что он вплевывает туда, это, ну, это мелкий газ, бензиновый газ. И 12 доль частей воздуха чистого. И вот он следит. А следит за этим лябда. Это такой, ну, датчик, кислородный датчик его еще называют, лябда. Он, значит, на выхлопе, вот там, где из мотора вылетает отработанный газ, там, значит, эти трубы сходятся в единую, и по единой идет до конца, и там, значит, глушитель и выбрасывает на улицу. Так вот, там стоит вот эта вот лябда. И она анализирует то, что выходит. Если мало кислорода добавить, так, а когда разогревается 1 к 1, то есть, понимаете, он больше жару дает, разогревается. А потом быстро 1 к 12, все. И тогда, когда я там нажимаю, что изволите, это компьютер тоже здесь, конечно. Но это супер автомобиль был в 93-м году. В Америке вот эту модель называли Eagle Summit, орел высокого полета. А он маленький, мощный, быстрый. И газа никакого. Там вот сколько проверяю, ему уже 24, скоро будет 25 лет. Молодчина. Это мой самый верный друг. Да. Одним словом, да, дома у меня камин появился. Вы знаете, это когда включаешь, ну, новости, где-то музыка, конечно, есть и музыкальный меццо на французском языке, а там разговора и нет почти. Иногда там говорят, ну, исполнители там немножко, а в основном музыка. Единственное, мне оперы не нравятся там. Они это, знаете, под фанеру делают все. Потому что, ну, лежит любовь и поет арию, которую надо стоя петь, чтобы это звучало, понимаете? Ну, под фанеру изображает. Может, они и не певцы, а артисты просто. Поэтому, знаете, сусальности много, и вообще это не опера. Драматургия оперы — это в музыке, в арии, вот в этих переживаниях, интонациях, звучания. А то, что там кувыркаются на сцене, но я и не смотрю. Можно бы и снять экран, и слушать только оперу. Я так и делаю. Ухожу на кухню, и если хорошее исполнение, интересно послушать. Много чего интересного. Меццо. Ну и Евроньюз, конечно. Евроньюз — это обозрение всего мира в то же время. Понимаете, они врать не могут. Они же дают информацию одну и ту же для всех на 13 языках. На 13. И поэтому что, вот он говорит для немца, для эстонца, и для всех во всем мире, на английском или на каком хочешь. Ну, а там я могу переключить, что я хочу послушать, на каком языке. На эстонском вот, а на английском, ну вот, пожалуйста. Там очень все так вот устроено. Да, я настроил, где русский, где репортажи на русский. Иногда есть, что у меня и на английском там тоже. Фильмы на немецком я с удовольствием, даже на русский не перевожу. А слушаю просто
ну, знаете, когда диалог какой-то. А вообще я фильмы художественные, вот эти все, художественные, не. Эстонцы в этом плане в языке гораздо мудрее. Они говорят, это игровой фильм, не говорят художественный, потому что есть фильмы, которые совершенно не художественные, игровые, ну, то есть фальшивые. То есть артисты играют, хороший артист, любопытно. А в целом это ширпотреб. И вот у эстонцев не художественный фильм, нет. А в русском, ну, художество, и дрёна вошь. Как можно фильмы Чарли Чаплина сравнивать с Павкой Корчагина, да? Ну, нет, конечно, нет. Но разве актеры, если вот действительно интересны актеры, на актера посмотреть? Ну вот Штирлиц тоже, неплохо они там, такая компания собралась. Они все помирают. Без конца извещения идут, да, их время ушло. Ну да, но это же я тоже где-то в тех пределах живу. Но я прежде чем сюда вот сесть к вам, вот пошел и сделал этот круг довольно большой, не знаю сколько тут, пару километров, может больше, вокруг Мэнни-парка по асфальту. И живо пришел. Я иногда, знаете, я заметил в своих этих ютубах, что там носом шмыгаю. Да, шмыгаю, но это не простуда, и это даже не сопли, это слезы. Когда холодный ветер навстречу, у меня, ну, глаза устают тоже, знаете, и на холод сильный такой, да и не только холод. Я могу чихать на солнце, ага. Вот солнце, а выхожу, такое яркое, я начинаю чихать. Здорово, аллергия какая-то на солнце. Хотя обожаю солнце, загорать люблю жутко. И вот, когда глаза немножко, да, сопливит тогда, а это нет, это не простуда. Мне даже Эндрю, там многие говорят, слушай, ты простыл. Не. И я уже, видите, все, больше не шмыкаю. Это просто, ну, вот эти всякие контрасты, мелочи. Вот так. Значит, камин, и после обеда я жду с нетерпением, что же это будет. Володя загрузил там все, что можно было загрузить. Там все сохранилось. Единственный экран расплылся, но не работает. Все, погорело. Они говорят, там внутри, что-то внутри сгорело, что-то там, ну, не знаю, тоже не новое это было, конечно. Тоже что-то в том же роде. Ну, в общем, я не оставляю, я выключаю. Я, как правило, если отхожу, я сразу на сон ставлю. У меня не включенное. Или автоматом, он через там сколько минут поставишь, сам выключается. А я, когда встаю, сразу навожу сон, спи. И все, экран отдыхает, не работает. А там все вроде на чеку. Все замерло, но стоит только чикнуть, и все, открывает сразу. Не надо эти программы загружать. При загрузке, а он у меня медленный, знаете, уже старенький, маленький, и при загрузке приходится ждать. А когда сон, ну, спят спокойно. Там потормошишь, оп, все открывается, экран в том числе. Гуляют. Но сегодня, вчера было больше автомашин и вообще народу, а сегодня тихо, совсем тихо. Отсыпаются, видно. Да, но погода приятная, такая почти солнце, свету много. И вот елочка стоит, ждет, когда придет Рождество. Ну вот и ладно, поболтали, выбрасывайте надменность, потому что не бывает так, что вот ты прав, а он не прав. Каждый по-своему прав. Но главное не обижать другого и не орать ему, что вот ты такой плохой, а ты сам-то какой, да? Ну вот как вот фашисты, все, мы главные, остальные, ну вот вы сейчас этим же и занимаетесь тоже. Это все, знаете, из одной этой бочки старой гудит. Это вот когда
человечность появляется, когда камин в доме горит, когда дети добрые, светлые, ума набираются, и когда папа, мама и дети идут куда-то, все вместе, сердце радуется. Не просто вот это вот, как вот сейчас дам, там, не бьет, значит, не любит, чья-то поговорка, это не эстонская поговорка. Вот когда такое тепло появится, но для этого нужны, видимо, не знаю, не десятилетия, а может и столетия для России. Она демократической, свободной никогда не была. Демос, народ. Она всегда была подневольной, всегда кто-то командовал, всегда вот это, не знаю. Я не представляю, чтобы Собчак была, ну, президент, да? И все вот так перед ней. Ну, это было совсем забавно. Правда? Она не глупая, в общем-то, она молодец по-своему. Но, чтобы народ ее так вот, хотим, Собчак, но Путин не случайно же с ней разговаривал, давай в кандидаты, выступай. Вот я такая, кандидат, да? Ну, кому он еще там может сказать? Бориса надо убить, потому что он слишком умный. Навальный, он там все коррупция, да, ну, чтобы он там не пикал и вообще не надо. Знаете, опасно. Да, у нас коррупция это все, это самое главное. Ну, царь тоже, да, бояре вокруг были, а это быдло там, оно пашет, и землю тоже раздавали там, пришлым, не пришлым, всяким. Ну, кто такие дворяне были? Разные. Ну, кто убил Пушкина? Ну, кто там? Дантес? Ну, вот это молодой сопляк, ну, который там нарвался на Пушкина. А его отец, кто он такой был, а? Кто он там при дворе был, а? И денежки, все. Вот Пушкин, ну, пусть он не русский, ну, пусть он, ну, ладно, эфиоп, но русский язык-то он сотворил. Вы почитайте указы Петра, ну, и потом вот придворного поэта Державина, который... О, на выпускной вечер Пушкин читает стихи. Державин прямо над столом к нему тянется. Открытие, гений. Вот оттуда, собственно, и пошло вот Пушкин наше все. Это ж совсем недавно было. У вас же не было латинского языка. И вообще, только в пеленках. Поэтому, ну, 1000 лет это, ну, да, с египетскими пирамидами или с китайской культурой, или ж там те же эти ацтеки, и все это же великие культуры. Европа позднее. И этот ислам пришел гораздо раньше. И математика оттуда пошла, и цифры вот эти все. Ну, 0. Гениальная придумка, 0. Девятка, значит, 1, 2, 3, 9, и 0. Всюду, где 0, значит, это десятка сразу. И по этажу поставь их всех. Вот 10, вот 100, вот 1000, вот и так далее, да. Гений, это гениально, это арабы придумали. И вообще ужасно много оттуда. Но когда соплякам говорят, что вот возьми автомат Калашникова, Аллах Акбар, ну это не ислам же, ну это надо понимать. Все, я закончил. Вот она, эта милая, стоит тут. Вон она, без огоньков. Ну вот там все те мамы, папы, родители, значит, с детишками, и хорошо. Здесь немножко запотело. Ну, машины несутся, ну и пускай, у каждого свое. Да, знаете, краеугольные камни ездят. Личности, творцы. Ну, пока.